Thinking about you more than Куча растерянных первокурсников, толпы уставших родителей, горы сумок и чемоданов захватили территорию студгородка. 25 августа началось поселение студентов в общежитии КПИ. Давайте узнаем их впечатления. Вот ты уже поселился, какие у тебя впечатления от общежития? Просто отличное общежитие, только ремонт сейчас заставят делать. Вот. А так все хорошо, хоть и пять человек в комнате, зато комната большая. А не страшно оставлять ребенка? Ну я сам був студентом, нічого страшного немає, тому що доросле життя в них почалося, як вони закінчили школу. Зараз вони повинні вчитися вчитись самим, відповідати за себе, за свої вчинки і будувати своє майбутнє. Ви вже бачили кімнату внутрі? Ні, не бачив, але вже ні вас. А ты хочешь жить со старшим курсом? И, ну, есть опасения или, может быть, со своими? С старшими есть трохи, что они старше, может, там, дедовщина, я кажут. Какие самые частые вопросы задают первокурсники? Первокурсники, конечно, очень рассеяны, но все, конечно, стараются поселиться с трудностями. Помогаем им справиться благодаря нашим студентам, которые уже не первый раз занимаются поселением.